Всем привет, дорогие друзья! С вами компания Агрожилование, меня зовут Олег Саин. Мы представители немецкого завода КВД, который изготавливает инъекционные агрегаты, а также комплектующие рабочие органы немецкого завода КВД. Сегодня мы находимся на фермерском хозяйстве Панченко Нина Герасимовна. Со мной рядом стоит руководитель данного хозяйства Сергей Викторович. Здравствуйте, Сергей Викторович. Здравствуйте. Друзья, почему мы сюда приехали? Сейчас началась уборка уже, и в данном регионе началась уборка, да, уже зерновые практически закончили убирать, кто-то еще на середине этапа и так далее. Вчера мы были в Днепропетровской области. Часто задаваемые вопросы, хотя специально сюда приехали, чтобы непосредственно практик, человек, который практикует, пользуется технологией Култан, именно нашей техникой, немецкими комплектующими, чтобы дал просто обратную связь, как это происходит. Сергей Викторович уже сколько уже? Третий сезон уже работает по технологии Култан на своих полях. На нашем фоне стоит 24-метровый агрегат. На данный момент это самый большой агрегат по технологии Култан в Украине. То есть 24-метровой ширины захвата. На сегодняшний момент еще ни у кого нет подобной ширины захвата. Потому как мы изготавливаем максимально 16-метровый. Сергей Викторович, расскажите, пожалуйста, из чего сделана рама? Может быть, кто-то захочет себе подобный агрегат сделать? И какое преимущество именно вот такой конструкции? Как на ваш вид, что-то хотите, может, поменять там в дальнейшем и так далее? Всем добрый день. Обратите внимание, эта рама изначально была на ней установлена пружинная оборонка, 24 метра захвата. Это все было убрано, срезано лишнее, уварен квадрат 50 на 50 толстостенный и закреплены рабочие органы от КВД. Установленная емкость 3000 литров, да? Да, на 3 куба. На сегодняшний день, понимаем, к сожалению, она не совсем подходит к этому агрегату. В дальнейшем будет установлена 6-кубовая емкость. И, в принципе, самое простое оборудование для того, чтобы распределить КАС каждому рабочему органу. Нет, здесь не установлено никакой электроники. Все просто. Я считаю, надежно, и оно работает. То есть здесь простой расчет получается, грубо говоря, давление, скорость, по таблице едете и да, с нужным жиклером вносите нужную норму, правильно? Да, установлены шайбы дозирующие. С помощью их мы свободно вносим расход тот, который нам нужен на гектар. Ориентировочно где-то 8-9 тысяч гектар этот агрегат отработал. 8-9 тысяч гектар. Да. Кстати, многие говорят о том, что почему у нас изначально идут иглы как бы тупообразные, почему не острые. Создается такое, скажем так, визуальный обман, что типа острые будут заходить лучше. Но, ребята, хочу сказать, когда колесо круглое, диск когда крутится, все равно заходит ребром. То есть игла все равно заходит ребром. Вот Сергей Викторович, скажем так, испытал на себе, да, изначально, когда приехали, показалось, что будет плохо заходить почву, и вы заточили, да, насколько я знаю. То есть сделали какую-то проточку, но потом, как показала практика, это было, наверное, немножко зря. Хочу рассказать вообще, почему мы пришли к этой технологии. Да? В 2019 году возникла идея, стремимся прийти к технологии ноутил, оставить все пожнивные остатки от соломы, особенно от соломы, наверху. И мы оставили пожнивные, посеяли рапс, получили всходы, но соломы было настолько много, тот год было 5-6 тонн с гектара мы собирали зерна, поэтому остатки соломы были огромные. И внести по рапсу азот, положить его под пожнивные остатки, я просто не представлял, как это сделать. Селитру это было неправильно. Внести ее сеялкой то же самое, по такому количеству остатков не получалось, потому что диск просто-напросто не залаживал туда на необходимую глубину ту же селитру. Поэтому было принято решение все-таки прийти к технологии Култан, и вы знаете, в тот год у нас 100% все получилось, мы привезли. Попробовали, сделали, правда, чтобы удешевить конструкцию, потому что немецкий агрегат на то время был неподъемно дорогой. Купили рабочие органы, закрепили, сделали, заехали на поле, и у нас все прекрасно получилось. То есть игла зашла, залезла на положенные там 7 сантиметров, и мы азот положили туда, куда корням, в самый оптимальный слой почвы. Вот так мы пришли к этой технологии. Второй год то же самое. В этом году зимой работали по рапсу. Та же самая была проблема. Количество листьев, которые после зимы
примерзли, обмерзли, ну, которые были, оставались, просто разбросать селитру на эту листву, и она неизвестно, промоется дождями, не промоется, то есть просто испарится этот азот. Было принято решение по рапсу, заходили иглами и уколами заложили азот туда, куда нужно. То есть вот Кстати, поэтому... Кстати, по рапсу, да, вот по зерновым как бы показывают хороший результат именно технология Култан, так как и пропашным. А вот по рапсу мы опыт закладывали в прошлом году, вот и в этом году. По рапсу очень хорошо получается работать, потому что у рапса большие листы, да, листовая поверхность. То есть есть проблема вносить, допустим, либо опрыскивателем, либо разбрасывателем, есть большая проблема. А здесь мы минуем как бы вот эти все листовую поверхность, слой посыпожненных остатков, либо сухой слой почвы, это тоже немаловажно, и вносим. Да, то есть это преимущество. Тем более здесь мы находимся в регионе в Южном, здесь буквально сколько, 40 километров до Бердянска. Тут и ветра дуют сумасшедшие, постоянно высушивают корку почвы весной. Я помню, как мы не приезжаем, постоянно сумасшедший ветер дует. И за счет этого, я так понимаю, что и смотрит в сторону технологии наутил, там стриптил, ну, либо минимальная почвообработка с составлением посыпожневного слоя, чтобы прикрывать влагу. Правильно? Правильно, правильно. Да, я считаю, что для наутилеров это вообще незаменимая технология, скажем так, это такой инструмент универсальный, который снимает массу болезней при наутиле. Да, потому что с каждым годом накапливаются дневные, и чем дальше, тем сложнее просто иначе внести азот в грунт, в почву на глубину 7 сантиметров при наличии хорошего слоя пожнивных остатков я просто не представляю. То есть никакой диск, и если там залаживать, то это уже мы уходим от наутила. Если мы заходим дисками или заходим какой-то стойкой, мы это все переворачиваем, и, соответственно, это уже далеко не технология наутил, да? А здесь это все происходит аккуратно, прокол, абсолютно практически не видно то, что мы работали этим агрегатом, это проходит настолько... Несколько дней, да? И все закрывается, грубо говоря. Да нет, даже идешь сзади после прохода, это практически не видно, что мы работали. Происходит укол, и он даже, если там грунт, или он закрывается сразу, и практически не видно. Да, да. Кстати, вот еще одна идея наутила была на конференции у Михаила Ивановича Драгончука в Киеве. Вот. И послушал много разных наутилеров, именно наутилеров, кто практикует уже 15 и около 20 лет наутил. И заметил такую, скажем так, идею наутила, чтобы с каждым годом накапливать посыпожневной слой, да? Что происходит при традиции? Когда мы традиционно вносим там, опрыскивателем либо разбрасывателем азотные удобрения, то азот способствует перегниению этого посыпожневных остатков. А посыпожневные остатки в основном, допустим, вот в вашем севообороте, это основная зерновая культура, да, то, что оставляет. Пшеница, да. Пшеница, да. А потом уже идет там севооборот, и буквально насколько посыпожневного слоя, допустим, если при традиции вот раньше было, насколько его хватает. Я, насколько знаю, там буквально на следующий сезон, то есть до следующей пшеницы не остается уже посыпожневного слоя, то есть он уже весь, в принципе, перерабатывается, перегнивает, правильно? Ну, есть подобная такая ситуация? Либо он остается до следующей пшеницы? В нашей ситуации, когда мы первый год, опять же, возвращаемся к 19 год, после посева рапса мы еще заходили, после рапса сеяли пшеницу, это уже в 2020 году, то остатки прошлогоднего соломы, так скажем, от пшеницы, они еще оставались на поверхности. Это после култана, да? Да, после култана. Я говорю, что если не култан, если традиционно, допустим. До этого сложно сказать, мы же дисковали, передисковывали, поэтому... Пожневных остатков практически не оставалось. Я просто к чему говорю, потому что в Украине заметил такую тенденцию, тех, кто перешел на технологию Култан, действительно работает в каком плане? Убрал, допустим, зерновую группу, допустим, пшеницу, да, остался посыпожневной слой. Если мы инъекционно вносим удобрения, то азот не контактирует с посыпожневными остатками. Они природно с поверхностными бактериями начинают перегнивать, скажем так, да, снизу вверх, да, перегниваются, дают нужную биоту, ну и тому подобное, то есть все полезные свойства. И тут же эта солома сверху лежит, она прикрывает влагу, грубо говоря, от испарения, от нагрева там, почвы, прямых лучей и так далее. Вот. И этого слоя будет достаточно до того, как мы посеем в следующий раз здесь пшеницу, опять уберем и опять пополним этот посыпожневной слой. То есть это очень важно. И вот у наутилеров
Я вот слушал очень внимательно, и у них это такая проблема, что основная задача защита там влаги там, и тому подобное, это нулевая почвообработка, да, и то есть один из важных факторов оставлять послепожнивные остатки, даже покровные культуры сеять для этого, правильно? Вот. И если по наутилу мы будем азот носить на поверхности, то он будет способствовать быстрому перегниению этих послепожнивных остатков и не будет хватать до следующего как бы севооборота той же пшеницы, чтобы пополнить этот новый слой. То есть какой-то сезон, какой-то год может просто стоять земля черная. То есть, и тогда на фермерском хозяйстве, естественно, влага больше испарится, будет хуже результат. Вы проработали, получается, уже 3-й сезон. Много кого интересует, скажем так, такая обратная связь, непосредственно от практика. Насколько я знаю, что первый год вы закладывали опыты, там экспериментировали с традиционным, но когда убедились, что действительно технология работает, да, следующие, скажем так, 2 сезона уже экспериментов никаких не закладывали, да. Можете сказать просто свою такую обратную связь, скажем так, там, с первого года, ну и так далее. Какое впечатление? Может быть, как по годам работает, допустим. Прошлый год, 2020, было засушливо, 2021 там порадовал всю Украину обильными осадками. Есть ли какая-то разница между этими годами? Ну и вообще, в принципе, в целом. Довольны, не жалеете, что перешли на технологию Култан? Есть от этого результаты? Какие, может быть, минуса, если какие-то есть? Негативные какие-то факторы? Смотри. Если брать засушливый год, и особенно весной, апрель-май, когда после внесения теми же самое оптимальное это было раньше, это вносим мы дисками ту же селитру или селитру с карбамидом, неважно. И после нашего внесения не прошло нормальное количество осадков, это 10-20 миллиметров, для нашей зоны это уже как бы хорошее количество, то результат от внесения удобрений будет близок к минимальному. То по технологии Култан, даже если после внесения не проходят осадки, она работает и работает 100%. Азот работает, он попадает на глубину около 7 сантиметров, то есть диск ложится на ребро, и он заходит полностью. И в это время там влага, и он работает. И он ложится еще в жидкой форме. Это не нужно, если ложится гранула, у нас еще нужно для того, чтобы она растворилась, дополнительная влага для гранулы, потом она только в жидком, и тогда она может, то сеялку дисковую, ну, можем мы загнать максимум, наверное, 3 сантиметра, ну, может быть, 4, я не знаю, уже будет повреждение той же пшеницы, будет повреждение дисками. Поэтому в сухой год 100% это прибавка урожая, это получение дополнительной прибыли. В влажный год, как в этом году, понятно, если после того, как внесли азот и прошли дожди, как у нас в этом году и 30, и 40, и 50 миллиметров выпадало, то сильно большой разницы мы, конечно, не увидим. Потому что влаги достаточно, и азот этот промывается, растворяется. Но у нас этот год нельзя сказать, что это будет закономерно. Скорее всего, это исключение. Поэтому я думаю, следующий год может быть такой же засушливый, как был там 19. Как был предыдущий, да? Да, предыдущие были года. И обязательно технология даст прибавку, это 100%. Не, согласен, мы только каждый за, чтобы было каждый год, скажем так, такая ситуация. Но, Да. допустим, вот вы занимаетесь уже фермерским хозяйством сколько уже? Больше 20. Больше 20 лет. Вот за все там 20 лет таких годов не так много было. Это я же говорю, скорее исключение, Скорее всего, чем исключение, правило. Да, это один, наверное, из 10, если бывает такой, вот, то это хорошо Да. в нашей зоне. Согласен полностью, что если традиционно мы хоть опрыскивателем, хоть разбрасывателем разбросали на поле и мгновенно пошел там дождь, допустим, да, там выпало там 20-30 миллиметров, это идеальные условия, чтобы промылось и так далее. Вот. Но, во-первых, из года в год, как вы говорите правильно, не подгадаешь. И второе, что мне кажется самое важное, что если есть какой-то объем хотя бы больше 1000, то ты уже не успеешь везде прям под дождик внести. То есть пока ты успел сделать одно поле, прошли осадки, да, допустим, а потом дождя может не быть там 2-3 недели, а то и месяц, и все. И это проблема. И это уже начинается проблема, да. Вот технология Култан, в принципе, вот этот риск, головную боль эту снимает. Сглаживает, да? Да. Спасибо вам огромное, Сергей Викторович, за обратную связь. Я думаю, многим вашим коллегам по всей Украине будет это полезно. Спасибо огромное. Спасибо вам. Ребята, всем пока. С вами была компания Агрожилення. Ін'єкційне жилення рослин без втрат азоту.